Всем привет, на связи Пупачану. Мы будем играть в Майнкрафт. Я вам буду показывать прикольную такую штучку. Короче, это будет прикольно. Надеюсь, вам понравится. Я сам придумал. Только что просто так строил. Решил. Ну что, нам надо сделать? Вот так. Возьмите предметы, которые мне отсюда до сюда лежат. Хотя, сундук не будет. Ставим храним рельсы. Ставим. Там еще. Ну, любой высотой. Который хотите, прям ставим свои энергорельсы. Теперь надо сделать вот такую маленькую дырочку. Берем, ставим на гелик. Сам выбрать, сколько вы хотите. Я сделал 6. 4, 5, 6. Теперь ставим. Поджигаем. И она едет. Теперь это все поджигается. Видите, это все взрывается. Даже вот это немножко задело. Ничего. Я вам покажу еще кое-что. Так, мне нужно вот это. Вот это. Подождите. Сейчас помню, просто немножко не... Ну ладно, я только что проверила, это не получилось. С такой же на компе делаем, ну ладно. Сейчас повеселимся, взрываем. Ого, какая башня высокая. Может сломать ее? Давайте еще. Кстати, пожалуйста, подпишитесь на канал моего друга. Он будет очень рад, если вы подпишетесь на его канал. Его канал называется, я думаю, некоторые знают, не знают. Она называется Мараки. Я оставлю ссылку на его канал. Нам все сделать, теперь поджигаем, делаем. Осторожно, я башню сломал. Жесть наша слагала. Вот это дырка. Где моя постройка? Возможно, вот так еще сделать. Пониже. Так, копаем. Копаем. Я тебе думаю, достаточно. Теперь делаю очень много. Может быть, скоро буду снимать с компьютера, когда найду в YouTube какую программу скачать, чтобы снимать. Я одну программу знаю, называется Бандикам. Даже пробовал, у меня ничего там не получается, не включается. Что ж ты не видишь, он сгрыз мою сумку.